Ой-ой-ой. Алло, Егор, очень срочно зайди в Дискорд, ты не пожалеешь. Пожалуйста, на 3 минуты зайди. Тут Олег уснул и храпит. Заходи, пожалуйста. Давай быстрее, пока он перевернулся. Он сказал, Миша, сейчас я полчаса полежу, можно поговорить пока. Ну, нет, я типа делами сегодня занимался, я что-то говорил, он... Ну что-то перестал, мне все на ОБС записано, давайте покажу. Сейчас я наушники надену в туалет. А нет, он храпит опять. Сейчас, подожди 5 секунд. Давай. Продолжим играть, ребята. Алло. Алло. Сейчас он что-то перестал храпеть. Сейчас я тебе покажу.